Аллея памяти появилась в микрорайоне Сахалин. Ее открыли в память о земляках, местных жителях, участники территориального общественного самоуправления Сахалин. Объединение приняло участие в конкурсе грантов для территориальных общественных самоуправлений и получило финансовую поддержку своих инициатив из городского бюджета. За счет гранта общественники приобрели стенды, цветы и расходные материалы. Идея увековечить память о героических земляках, жителях микрорайона Сахалин у членов товарищества возникла еще 3 года назад. К ее реализации общественники подошли поэтапно. Сначала благоустроили территорию вокруг, разбили клумбы и даже посадили кусты сирени. Она, кстати, отлично прижилась, несмотря на суровый климат. На 3-й год у нас планировалось поставить памятный знак в честь воинов, погибших земляков. Но поскольку мы арендуем это здание и землю тоже нам не разрешили поставить памятный знак, тогда мы вышли с идеей на город установить уличные стенды. И не прогадали. На стендах аллеи информация о 24 жителях Сахалина, погибших в годы Великой Отечественной войны. Фотографии героев на детских рисунках. Их юные жители микрорайона рисовали к 9 мая. Получилось очень красиво. Своими силами забетонировали, установили эти стенды. Все очень ровно, симметрично. И всем, кто приходил сюда, всем понравилось расположение и душевное понятие. ТОС «Сахалин» включает в себя 21 домовладение. Это порядка 30 активных участников товарищества. Кроме того, организовать досуг и другие мероприятия общественникам помогают волонтеры. Они не являются жителями микрорайона, но активно участвуют в жизни и деятельности ТОСа. Например, клуб «Рябинушка». Под лежащий камень вода не течет. Поэтому под наших членов ТОСа, она, если мы ходим, она вокруг нас... Идея полыхает, вот, мы горим желанием, значит, и достигаем заветной цели, к чему мы шли. Напомним, ТОС «Сахалин» принял участие в конкурсе грантов для территориальных общественных самоуправлений и получил финансовую поддержку своих инициатив из городского бюджета. Ольга Русул, Леонид Шишелов, телеканал «Север».